Про тему мне все кажется, что я везде вижу агентов ФСБ. Был у меня такой знакомый, он тогда был за мэра Днепра, под, ну, генерал СБУ Сергей Ганжа. Такой еще, такой маленький был, мне по бороду. И вечно так шею делал. Он был под кадыровцами Чечни и под москвичами в ФСБ. Я уже даже тогда знал, в 2007 году. И потом он ушел в главк он пошел в госрезерв в Киеве, а потом перешел в главк СБУ и занимался программой антитеррор, он подавлял Майдановца, где он руководил расстрелом Майдана. И потом же он ушел в бега, он типа в розыске у нас. И оказывается, сейчас возглавляет Запорожской области ФСБ на оккупированной территории. И вот я бы сказал, что вот тот генерал, СБУ, он агент Кремля. И кто бы не поверил. Сказали, ты опять дурачок, тебе все кажется. А я еще это знал в 2007 Он тут стрелы набивал в Днепре против там, дагестанцев, сходка была чеченцев и блатняка нашего. И вот это все разруливал Ганжа. И Ганжа же планировал захват Днепродовской области, подключив ряд местных региональных ОПГ для захвата Днепра. Это в 2013 году. Это все делал Сергей Ганжа. И вот друзья вот эти Кулинич, что споймали, и Шайтанов, которого арестовали. А есть Молчанов, друг Резника, министра обороны бывшего. Он говорит, что Шайтанов не виноват, Шайтанов понаду все. Вот это ж Молчанов с Шайтановым пел под гитару Саланх, Кандагар, Желтый лист, Разымбаум понаду все. Да, Молчанов. Да. Вспомнил по этому Ганже, как-то мне с ним надо было встретиться, этот, что занимался расстрелом Майдана и захватом Днепропетровской области. Не получилось. Сейчас он глава ФСБ в Запорожской. То я к нему приехал, он на самом верхнем этаже был в мэрии Днепра, кабинет у него. И я к нему приехал, он таком он зашел кожа кожаном пальто. Таком быковатом. А он сам маленький такой, ну коренастый. Маленький-маленький. А заходит такая телка. оказывается, это секретарша была. Вот знаете, как с плейбоя. Сиски торчком, вот эта юбка в обтяжку. Ну, красивая. Но если их поставить как пару, он ей по сиси, И она, и она к нему подходит, обычно секретарша, там, что изволите, там, а он такой властный, он такой быкует, что он, типа, ну, хозяин тайги. А перед ней он сразу на и она его так подгрузила, там, что-то, ну, что-то там сказала, даже не стесняясь меня первый раз видеть, что, типа, знай свое место, пес. И думаю, не себе секретарша так позарит. Ну, понятно, что это его любовница была, фактически, ну, неофициальная жена. Да, и то он мне в глаза бросывает что она такая, ну, правда, она на каблуках, там, метр восемьдесят пять, а он такой, гном выкидыш. Mm -hmm. Это ж какой-то там, наша Раша, вот был сериал, как они вот летали на самолете, и Иван Иванович думал о народе, и его бортпроводница куда-то уводила постоянно. Да, так. И вот это что он, этот э, Ганджан, он нанимал наших бандитов постоянно, ну, а я их тренировал, я знал чуть-чуть. И они перебрались, эти киллеры, жить. Они вот эту Чернового убивали. Они переехали, и он же их нанимал для Черновол. Переехали жить они в Киев, и там уже Ганжа отработал, работал, в управлении главки СБУ. И они, я помню, да, координировали захват вот этого торгового центра, что, ну, этот, в цена, на Хрещатике, в подвале. Вот этого Гарика Карагодского, он тогда ему принадлежал, да. Ну, в общем, вот это же. Я вам рассказал, чем занимается генерал СБУ. А другой этого вот, чудака, который, руками которого Ганжа должен был закрыть про Петровскую область, другой его был подельник, генерал Сава. Он был начальником Львовской полиции и Тернопольской, генерал областной. И они с ним координировали. Он тоже в бегах в России. И координировали всякие шахеры-махеры по наркотикам, да. Вот так вот у нас, ну, я не знаю, как сейчас, слава богу, не в этой теме, а как раньше во времена Януковича генералы СБУ и МВД вместе с бандитами были. И, например, давали генералы эти наводку бандитам, там, например, кого-то ограбить. Да. Вот это они так работали. Ничего святого.